Всем привет! Вы у меня частенько спрашиваете про Ничанг, какие здесь бары, рестораны, кафе закрылись или все еще продолжают быть открытыми. Видимо, многие сейчас ностальгируют по местам, в которых они отдыхали и проводили хорошо время. Вот сейчас как раз я и покажу, какие места здесь закрылись, какие открылись новые места в Ничанге и что вообще происходит в Ничанге без туристов. Это площадь Лотоса. Вот сам Лотос, розовое здание. Как оно было закрытым, когда я сюда приехал, так оно и осталось закрытым. Площадь сама остается неизменной. Здесь люди гуляют, собираются, запускают воздушных змеев. Все как обычно. А вот здесь напротив было кафе, которое сейчас тоже закрыто. Дальше идет массажный салон, который тоже пустой. Абсолютно здесь нет никого. Там внутри какой-то бардак. Все закрыто. Тут тоже какой-то магазинчик был. Вот популярный среди вьетнамцев и китайцев клуб Гуру. Он, кстати, недавно еще функционировал, недавно работал. Там внутри даже ничего нет. Офигеть. Полностью все разобрали. Может быть, здесь собираются ремонт делать. Сидит там дяденька, лежит, охранник. Так он на меня посмотрел немножко недовольно. В этом клубе я максимум 2 раза был. И то только заходил сюда посмотреть, что там происходит. Русские туда никогда не ходили. Дальше идет вечерний рынок. Очень популярное место среди туристов. И китайцы, и русские сюда очень много ходили. Что примечательно, во время этого коронакризиса сами вот эти зеленые будочки переделывали. Сейчас выглядит все так более опрятно. Но, как видите, торговля здесь идет совсем скудно. Не знаю вообще, для кого они тут расположились, но немножко функционируют, продолжают свою торговлю. Для кого-то это прям такое знаковое место. Многие туристы здесь покупали сувениры, затаривались перед поездкой обратно в Россию. Но, как по мне, цены здесь завышенные. Но место самое центровое и очень притягательное было для всех туристов. Здесь тоже проводились какие-то концерты вьетнамские. Это культурное сооружение. Здесь проходят выставки, конференции иногда. А вообще вот этот вот пьедестал используется как сцена. Периодически здесь устанавливают колонки и проводятся небольшие вьетнамские концерты. Сейчас мы проедемся по первой линии в ту сторону, а потом проедемся по второй и по третьей линии. Покажу, что там происходит. Здесь вот такой отель появился на месте отеля «Аврора». Меня как раз недавно спросили, что стало с очень плохим отелем «Аврора». Вот этот отельчик, так вот его отремонтировали полноценно. Переделали его еще до коронавируса. Вот отель Комодо на первой линии, или Комодо, как его называют. Тут даже вон палкой закрыли вход, как в деревне. Вот так вот огорожено. Тут что-то переделывают, да? Ландшафтным дизайном они занимаются. Здесь, видишь, какие-то бассейны были уродские. Был бассейн, да, люди купались. Что-то, наверное, здесь такое красивое будет. Если они вообще не полностью весь отель решили переделать. Не весь отель, только подъезд к нему. Ты видишь, ни фасады, ничего. Может, внутри какие-то улучшения делать. Ну, здесь, да, конкретно, конечно, был бассейн такой интересный. Вот этот Greek Garden функционирует на первой линии.
здесь сейчас популярное вот это кафе. Здесь готовят русскую кухню, вьетнамка. Вот Москва закрыта. Вот на этой улице. Вот здесь полностью закрытое кафе. Много людей здесь сидело. Это вот улица, где Париж. Отель Белла Бегония, где у меня друзья останавливались. Небольшой был обзор этого отеля плохого. Ссылочка в верхнем правом углу на это видео. Даже лежаки вот не выставляют. Вот популярный ресторан Story, очень известный среди русских туристов. О, тут вообще разбирают все. Вот бассейн, какой он сейчас. Самый прикол, что я хотел здесь снять обзор полноценный с самого приезда, но так и не сделал. Ну и вот, наконец-то снял. Я один раз всего купался здесь, раньше здесь было бесплатно. Сейчас Нечанка рай социопатов. Практически никого нет, пляжи свободны, да. Можно везде упасть. Можешь пукать в песок, можешь писать в песок, блин, и никто тебе слова плохого не скажет. Вот Луизиана функционирует в полную силу, не закрывается вообще. Не в полную, как бы, потому что здесь постоянно столики были. Это они вечером ставят столики. А, вечером, да? Ну а так вообще, вот мне нравится это место, я тащусь от него. Здесь и кухня хорошая всегда была, и пиво нормально. Но пиво мне на самом деле не нравилось никогда. Я один раз пробовал, мне не понравилось пиво здесь. Да? Вот популярный суши-бар был, назывался «Самурай». Двухэтажное помещение, полностью все вынесено, все разобрано здесь, одни стены. Вот здесь была лаврушка, кафешка, на которую я снимал обзорчик. Можете перейти посмотреть на это кафе, тут было вкусное пиво живое, домашнее. Подсказка в верхнем правом углу. Дальше здесь гриль-ресторан. Тоже они что-то тут разбирают, хотя елки стоят, может быть будет функционировать еще, пока непонятно, но как будто тут что-то ремонтируют. Так настороженно они на меня смотрят, ремонтники эти. Лантернс. У меня друзья сюда ходили, в этот Лантернс. Кухня здесь, конечно, не очень такая была вкусная, но сейчас вот так вот собака лает, здесь у них просто жилье устроили. Сушится одежда какая-то. Ничего. Закрыт даже мини-март, Перекресток. Но я никогда сюда не ходил, ничего не покупал. Ну а вот эта сетевая пицца, это пиццерия вообще везде, по всей стране. Пицца Компани. Сетевое заведение, да, они не закроются.
Вот известные журавли. Ну, и даже вывески нет, Все, закрылись тоже. Это, кстати, недавно, они еще работали какое-то время. Ну, здесь, понятно, вообще все закрыто. И все магазины, все это защелкнуто. Вот экзибит здесь работает до сих пор. Это вот здесь вот я покупал свой байк. А, да? Да. У экзибита? Да, цену такую задрал, да. Кукуруза по ночам уже на перекрестках не стоит, все уехали в деревню, рис выращивать. Массажные салоны вон тоже закрыты. Да, в основном все закрыты. Некоторые работают еще, но единицы вообще. Вот Ганеши, индийский ресторан открыт. А рядом с ним рок-кафе, популярное заведение с музыкой. А уже давно 100 лет закрыто. Ну, оно сразу и закрылось, да. Они вообще хотели его, выставили еще на продажу до пандемии. Кальянная Джуманджи, и у них еще вторая была Тики-Тонга, тоже на этой третьей линии, вот там подальше. Они переехали на север. Я попозже покажу, куда они переехали. А вот Маринелли, известный ресторан, который был открыт украинскими владельцами, не работает. Здесь сумки продают, не знаю для кого. Вот это местечко так и не закрывается. Ну и Connect. Connect, кстати, переделанный, кто здесь давно не был. У них раньше здесь столики стояли, можно было кушать тут внутри. А сейчас сделали вот такой большой бар, обновили столы. А сам Connect был вот здесь, вот в этом углу. Сейчас здесь такая небольшая, как вип-зона со столиками. Но практически сюда никто не ходит. Тут 1-2 человека, бывает, по вечерам сидят. Давно я сам здесь не был, не сидел. А напротив открыта другая закусочная с фастфудом. Тоже по аналогии Коннекта. Тоже бар. Также они работают ночью. Синчао. Баффало, кстати, сюда переехала, что ли? Это было в другом месте. Здравствуйте. А вы сюда переехали, да? Было там, да, заведение было? Я просто для YouTube снимаю места, какие открылись и какие закрылись. Вот, обзорчик делаю, поэтому я к вам тут тоже зашел. Вот здесь был буфет, Зало называлось. И сейчас переделали его тоже, отремонтировали недавно. Теперь называется Blue Sky. Что-то он сейчас закрыт, наверное, вечером работать будет, открывается с вечера. Вон она таки, да. Там он заколоченный, как бы таки, да. Там 2 этажа. Рекламировали, и он не работает. А здесь раньше был ресторан итальянский. Да. И пицца была. Потом они закрыли, открылся вьетнамский ресторан. Потом его закрыли, открыли массажка, да. И сейчас все, аля-улю. А вот Посейдон, тоже популярный отель. Сейчас никого там нету тоже. Здесь фрукты торговались на углу. Здесь была кальянная когда-то, потом бургерная. Все тоже закрыто. Golden Rain, кто люди здесь отдыхал, они в курсе. Здесь какой-то новый отель строят. Большой уже стал. А вот, да, Армения как раз. Винис Паб, маленькая Армения. А как раз я снимал вот Армению, когда здесь еще забора не было. Винис Паб, обе Армении. И здесь была еще суши-бар вот на этой же улице. Вот во что превратились Винис Паб. Вот там дальше был. А это Армения. Вот здесь вот, на этом самом месте, ресторан Армения. Сейчас здесь вот такое разруха. Здравствуйте, до свидания. Экскаваторы стоят. Все раздолбали. Сейчас здесь одни обломки остались. Вот там заведение Винис Паб было, где тоже мы постоянно любили сидеть по вечерам. Говорят, что земля вот эта принадлежит вот тому госпиталю. И этот госпиталь просто ее обратно забрал. Конечно, немножко жалко. Были здесь хорошие такие места. И рыночек еще здесь был. Такой, люди иногда спрашивали, где рынок в этом месте. Вот сейчас вот такое здесь происходит. Очень популярные и известные заведения, в которых мы сами сидели. Я в Армении день рождения праздновал. Вот здесь можно посмотреть
ссылку на это видео. Первый раз крокодила попробовал именно в Армении. И день рождения праздновал, и Новый год мы праздновали. То, что случилось с Арменией, это последствия Карабахского конфликта. Так, вот, Why Not Bar. Вот сейчас как выглядит Why Not Bar в наши дни, по эндемийную эпоху. Его я тоже до этого снимал, еще когда не было забора здесь. Все здесь разобрали. Несколько дней назад здесь еще было здание. И только разбирали все внутри, а сейчас уже все здание разобрали. Здесь бассейн был, я не знаю вообще, люди ходили туда или нет. Но русские туда не ходили особо. Но что примечательно здесь было, это то, что музыка здесь некоторым людям в ближайших отелях мешала. И они здесь заделали стены, здесь не было стены, полностью всю лицевую часть они обделали стеклом, шумоизоляцию организовали. И вот он проработал так недолго, и почему-то его тоже разобрали. Вроде люди туда ходили. Но я так его, кстати, ни разу и не посетил, этот клуб. Не заходил, не снимал. А вот ресторан «Москва». Но он функционирует также. Люди туда немножко даже ходят. Здесь что-то делают вьетнамцы. Вот это заведение закрылось, оно сразу же закрылось, Лемонграсс. Я был здесь один раз в Лемонграссе. Этот локал тоже, сеть вообще, она походу вся закрылась, сеть локал. Перекресток? Да, вот перекресток. А, магазин, ну они походу вообще все закрылись. Там же только что тоже мы снимали. Вот этот у Леши закрыт. А здесь все время в ушах ковыряются, подстригают волосы в ушах. Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски. И смотрите другие видео.